Короче, всем привет, друзья. С вами Кентусик. Смотрите предысторию. Опа. Смотрите предысторию. Видите, вот это все. Я еще в геймоде, потому что мне страшно. Сейчас выключу. Блин, смотрите. Такое со мной. Вот смотрите предысторию. Смотрите, просто хожу тут по этому месту. Чего такого нет. Тут сейчас. Короче, смотрите. Ау, блин. Короче, смотрите предысторию. Смотрите. Хожу, короче, по своему домику. Да, ничего не замечаю. И вот, смотрите, просто я зашел в одну деревню жителей, просто погулять. И они мне что-то говорили, что когда они спят, просто спят, просто у них что-то вот, и им кто-то стучался в дверь, и потом они либо исчезали, либо еще что-то. Потому я сам вот боюсь, я теперь пришел вот, я сам даже трясусь сейчас вот просто. Я смотрю в окно, пока вот не начал вот смотреть это ролик, я просто вот смотрю в окно, капец, все страшно. Ну вот, я просто смотрю в окно, думаю, кто там вот что будет. Типа, ну, сегодня я буду спать на этой кровати. Все, давайте погасим свет. И не надо. Ну, я тут покажу. Вот скелеты вижу. Давайте. Все. О, слушайте, это кто-то там. Подождите, стойте. Так. Ау. Блин, ау! Тут кто-нибудь есть? Так. Наверное, никого. О, великая невидимость прошла, кажется. Так, кажется, никого. Не, ну я же реально слышал стук. Вы слышали вообще стук? Да, наверное, он стучит только ночью. Давайте вот даже день не будем. Ой, день случайно. Давайте вот время. Ночь. Все. Так, давайте дальше. Вы слышите? Тихо. Я через окно посмотрю. Там никого нету. Ну вы же слышите это? Так, тихо. Хопа. Нет, никого. Тут реально никого. Ну давайте тогда спать. Так, я проснулся, потому что я еще раз тут услышал, да, вот. Блин, давайте спать. Вот вы слышите это? Я вот просто ничего не могу. Ребята, вы видите это? Это что? Так, я не буду. Так, тихо. Опа, темно. Факела. Так. Ой, не хотел бы я туда упасть. Капец. Нет!